Сафора японская. Для применения в медицинской практике разрешен препарат рутин, это весьма ценный, он получен из нераспустившихся цветков сафоры японской. Рутин укрепляет сердечную мышцу, восстанавливает и сохраняет эластичность сосудов, препятствует отложению холестериновых бляшек и защищает от развития атеросклероза, понижает общее содержание холестерина в крови, уровень сахара и давления, а также принимает участие в процессах кроветворения. В научной медицине рутин широко применяется для профилактики и лечения анемии, гипоавитаминозов R, при заболеваниях, сопровождающихся нарушением проницаемости сосудов. Рутин также используется в лечебной практике многих стран, в частности, болгарские медики применяют его при лечении и профилактике кровоизлияний, особенно головного мозга, сердца и сетчатки глаз, при сахарном диабете, склеротическом повреждении стенок сосудов, гипертонии, геморрагическом диатезе, болезнях почек, ревматизме, язвенном колите. Наибольший эффект рутин имеет при одновременном приеме с аскорбиновой кислотой. В традиционной медицине разрешена к применению настойка из плодов сафоры в качестве ранозаживляющего и бактерицидного средства для промывания, орошения и влажных повязок при гнойных воспалительных процессах, длительно незаживающих глубоких ранениях и ожогах, трофических язвах, различных кожных заболеваниях, легочных кровотечениях, язвенных болезнях желудка, печени. Перорально препараты из плодов сафоры назначают при нарушениях сна, повышенном артериальном давлении, для улучшения аппетита, а внутрь применяют при заболеваниях суставов, ревматизме, артрите, полиартрите, воспалительных заболеваниях сосудов, соединительных тканей и инфекционных болезнях. В официальной медицине масло сафоры применяют в составе многих лекарственных форм. Наряду с этими полезными свойствами сафора японская эффективна для облегчения течения лучевой болезни, она значительно укрепляет иммунитет и повышает защитные силы организма. Несмотря на то, что механизм лечебного действия сафоры японской пока изучен не до конца, рецепты на ее основе все чаще используют медики, знающие и выбирающие целебные свойства этого растения. В последние годы особый интерес в фундаментальной медицине представляют такие весьма полезные свойства сафоры японской, как выраженное антиоксидантное действие, способность стимулировать выработку антител и повышать активность макрофагов. В народной медицине в лечебных целях используют различные лекарственные формы из плодов и цветков сафоры японской. Настой сафоры употребляют при легочных кровотечениях, кожных заболеваниях, болезнях печени. Отвары и настой сафоры хорошо помогают при дизентерии, язве желудка и двенадцатиперстной кишки, воспалительных процессах, флегмонах. Народные врачеватели применяют сафору внутрь при повышенном кровяном давлении, как снотворное для улучшения аппетита, дизентерии. Она отлично помогает при инфекционных заболеваниях ротовой полости, влагалища, кожи, с ее помощью вылечивают или значительно облегчают состояние при псориазе, экземе, диатезе, дерматите, пролежнях, трофических язвах, угревой сыпи. Сафора японская – одно из самых востребованных лекарственных растений для лечения геморрагического васкулита. Она эффективна при таких заболеваниях, как стенокардия, гипертония, ревматизм, сахарный диабет, склеротическое расслоение стенок кровеносных сосудов. Наружно настой и настойки плодов сафоры используются для лечения ожогов, обморожений, травм, кожного туберкулеза, волчанки, трофических язв и псориаза, карбункулезов и фурункулезов, экзем, грибковых заболеваний, чешуйчатого лишая, легких и средних ранений, при обморожениях и ожогах. Настоем из плодов сафоры лечат воспаление десен, насморк, ячмень. Спиртовые вытяжки из плодов обладают противомикробной активностью в отношении золотистого стафилокока, сенной и кишечной палочек. Настойка сафоры применяется для лечения огромного количества заболеваний, она эффективна при ревматизме, сепсисе, гастритах и колитах, язве желудка и двенадцатиперстной кишки, болезнях почек и печени, сыпном тифе, поносе, ранних стадиях туберкулеза и глистов. В разбавленном виде настойкой сафоры смазывают кожу головы для профилактики выпадения волос. Сафора японская очень декоративна благодаря перистым листьям и крупным соцветиям, поэтому ее разводят во многих странах как хорошее медоносное и прекрасное декоративное растение. Сафору широко используют для озеленения и создания придорожных и полезащитных насаждений.